последнее время часто регистрируются такие случаи, когда избиратели по несколько раз подают заявление по форме номер 2. Недавно член ЦИКа Гульнара Джурабаева в своей фейсбук-странице написала пост о том, что некая избирательница Алима Тунгатарова 21 раз подала заявление и 21 раз сменила избирательный участок. И сейчас со стороны Центра избиркома идет проверка о подобных перемещениях, которые случились в этот предвыборный период. Сейчас одна из задач – выявить людей, которые сменяли по многу раз. Вот выявилось, что одна избирательница, Тунгатарова Алима, да, она сменила 21 раз свой избирательный участок. Поэтому, конечно же, какие могли быть у нее основания для изменения адресов? Мы со всех сторон слышали, что люди по форме номер 2 меняются. Огромное количество человеческих ресурсов тратится на обработку этих заявлений. Вы представляете, да? Если один человек даже 5 раз подал, но в результате он останется только в одном участке, то зачем он это делал? Это надо выяснять. Эксперты не исключают, что из-за подобных перемещений граждан по форме номер 2 с одного избирательного участка на другой в день выборов могут возникнуть проблемы. А все потому, что в случае превышения списка избирателей на одном участке за 2500 человек в день голосования могут возникнуть очереди. Возникнет опасность, что не все граждане смогут проголосовать. По мнению журналиста Болота Темирова, эти выборы изначально стали нелегитимными. Все эти нарушения есть в социальных сетях, огромное количество видеодоказательств о том, что подвозят избирателей с других регионов. Вот. И, скорее всего, во время выборов будет очень много сигналов о том, что идет повальный подкуп избирателей на этих выборах. Ну, то есть, по моему мнению, эти выборы изначально уже стали нелегитимными, да? Как работает форма номер 2? Партия чаще всего платит деньги избирателю, если у него нет прописки в столице, и регистрирует его на участке в городе через форму номер 2. Это значит, что теперь его голос будет засчитан не на том месте, где он прописан. Если избиратель проголосует за ту партию, которую ему заплатила, то она увеличит свой электорат в городе, где ее могут не поддержать. При этом политологи отмечают, что форму номер 2 нужно убрать вовсе. Вот здесь вопрос, проблема есть, она беспокоит население. На сегодняшний день вот это недостаток, формы номер 2, есть некое подозрение у населения. Ну, думаю, что это легко исправить. Вот сейчас придут новые депутаты, они должны внести закон о том, чтобы если гражданин Кыргызстана имеет паспорт, у него есть ID там, у него есть номер свой, где бы он ни находился, в Баткене, в Сокулуке, я не знаю, на Иссыкуле, он может зайти и проголосовать. Здесь ничего сложного нету. Для программистов там, например, они эти софты быстро напишут. Отметим, если раньше любой человек мог принести ксерокопию паспорта другого гражданина и заполнить за его владельца форму номер 2. Теперь, согласно новым требованиям, каждый избиратель лично должен прийти и подать заявление на изменение места голосования. Азамат Кенжешев, Гульчурок Азымкулов, Нью ТВ.